Надо прямо сказать, что э, вооруженные силы Украины упорно обороняются. Жили вот в этом колпаке, когда не видели все, что происходит вокруг. Это, кстати, удивляет это отношение. Сколько существует человечество, все время идут войны. Количество лет, когда не было войны, несравнимо с количеством лет, когда война была. Вам бы сдавалось, что таким чином, как бы Соловьев уже натякает Путину, про то, что, ну, варто все-таки, может, завершить войны, уже пора бы якось. то пришвартоваться у берега и нарасти пожить трошечки мирной жизнью, ага, нет. Мы просто избалованы, мы как-то привыкли, что война проходит. Мы просто такое изнеженное поколение, которое решило, а, извините, это же поколение, посмотрите на людей в Африке. У них войны не прекращаются, там страшные преступления были совершены. Да, там какие были акты геноцида. Посмотрите на Ближний и Средний Восток, войны постоянные. Мы здесь, благодаря мудрой политике Советского Союза, и ядерному оружию. Вот жили вот в этом колпаке, когда не видели все, что происходит вокруг. А войны так и бушевали. Армія-то знала, що вони йдуть? Армія знала, тому що вона їх начинала. в Грузії, в Молдові, в Чечні, в Україні. Тому армія-то знала, і правда сподівалася, що буде так, як в Грузії, в Молдові, в Чечні і в Україні. Але виходить, що Дарма сподівалася. Та уля, чесно, чесно скоро я читаю вже. Какаю-то я посчёт эмоціона. Четвёрте. Де трино списання, чи щось щось вижило? Ні, не вижив, ні одна. згоріли. Ти вижив, радуйся. Ну, так. Да. І підбивали, ремонтували. 80-ки були? Три 80-ки, одна 72-ка. Скільки машин поміняв? Дивно. Чому горять так машини на українській землі? Машини горять, а росіянці ні. Чомусь. Можливо, тому що китайські. Треба купувати в КНДР. Так буде трохи, воно, знаєте, якось. Більш впевнено себе почувати на кайндеровських машинах. Ну і, до речі, знову ж таки, не про кайндеровські машини, але про фронти хотілося б поговорити, тому що тільки на ну, що ми говоримо або ж. На ефірах Соловйова говорять про те, що чоловік создан для війни, ну і власне він має постійно воювати, щоб бути в тонусі. Аж тут раптом виходять і кажуть про те, що слухайте, ми тут якби постійно розказуємо про те, що. Мы победили, мы победили, а воно, что выявляется, война-то не завершена. Надо прямо сказать, что э, вооруженные силы Украины упорно обороняются, иногда ведут э, боевые действия по принципу «ни шага назад», и опять-таки недооценивать противника Николь. не надо. А то некоторые э, уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации э, на лицо обрушения фронта, там враг отступать. Да вы что, товарищи, да еще. Вот до этого момента, как в той строчке в песне, э, мы победили, и враг бежит, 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 но еще далековато. Далеко. А можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, Абично в студії Соловйова і Лескабєєвої? Обично там у них лінія фронту їхнього проходить. і там вони зазвичай і випускають подібні припущення. А ті, хто трошки подалі знаходяться, то вони говорять, що нічого подібного не помічають. Зокрема, от, наприклад, ті ж такі вейнкори говорять про те, що нічого подібного вони не помічають на лінії фронту. Он говорит, тут у нас, в Москве считают почему-то, что контрнаступ он прекратился и уже выдохся. Что-то не похоже, что он выдыхался, потому что как-то снарядов любых противника хватает. И кассет, кстати, тоже. Тех самых. имеем дело с практически постоянными накатами, которые перемежаются очень интенсивной артиллерийской подготовкой. Очень интенсивно. Сегодня, например, на этом участке лупили беспрерывно с 3 до 8 утра. С 3 ночи до 8 утра. Беспрерывная артиллерийская подготовка. Как говорится, вам это понравится. Поэтому рано хлопать в ладоши надо вот этот контрнаступ еще и перемолоть. А это не такая, между ними говоря, простая Ну, задача. вы думаете, хочется сказать, что вы себе там придумаете, не такая простая задачка. Все очень просто. Ну, по крайней мере, так думает Маргаритичка Симоньян. За мной женщина сидит, которая перед началом фестиваля обратилась ко мне и попросила автограф для своего сына, который сейчас на передовой. Это я должна у вашего сына брать автограф, понимаете? Вот я кланяюсь вам всем. Восемь лет. Он не виделся с маменькой, до которой уже два шага. Моя Родина возвращается, возвращается, моя Родина, моя Родина возвращается, возвращается, моя Родина. Она когда куда-то уходила, я прошу прощения, ваша Родина куда-то уходила. А вы где были? От вас Родина уходила. Это же как вы достал эту Родину, что она от вас ушла, а теперь она возвращается? Наверное, все-таки, как там, хорошо там, где нас нет. Хотя, если там хорошо, то, навряд ну, ли бы она вернулась. А, это ваша родина. А, знаете, что интересно? Вот, смотрите, фестиваль, просвяченный нашим героям, время героев названный фестиваль, а чемусь героям и е, знаете кто? А а вот они, герои. Целая рота трудовых мигрантов может пополнить ряды российской армии. Правоохранители искали нелегалов, а вместе с ними и уклонистов от армии из числа тех, кто принял российское гражданство. Ведь оно дает не только права, но и обязанности, в том числе несение воинской службы. По итогам двухдневного рейда среди иностранных переселенцев нашли больше сотни новоспеченных россиян без военных билетов. А это три армейских взвода. Роту мигрантов посадили в полицейский автобус и увезли на призывной пункт. Вот они, защитники. Новеспіченне правда ще вчора вони можливо не знали про існування своєї нової родини, а потім їм дали красне бумажки у сенсі паспорти, і сказали, тепер ви маєте цю родину захищати. І Бастрикін виходить, і каже: загалом у нас 30 тисяч мігрантів трудових. А тепер 10 тисяч з них буде воювати за свою родину на території України. Тому що, хоч Путін і казав про те, що у них там гей, мобілізаційний резерв 40 мільйонів. А виявляється, що без мігрантів трудових ніяк. на тому поле боя не справиться, потому что не подобається мальчикам с России идти и помирати на территории Украины. Владимир Путин помолился у иконы Троицы, когда он приложился к мощам преподобного Сергия Радонежского, взял у святого благословения. Становиться понятно, что нас впереди ждет нечто большое. Взяв Путін щось інше, але став на коліна і молився, вочевидь вимолюючи пощаду, бо на Росії заговорили про те, про що мовчали раніше, про що не можна говорити вголос. Вірніше це заперечували завжди у своїй словесній діареї. Адже доволі довго російські офіційні особи привселюдно намагалися не помічати західні санкції та заявляли, що їм на них байдуже. Соединенные Штаты известны своими актами грабежа иностранных государств, открытого. Они захватили когда-то суверенные резервы Афганистана, выделив половину из них на компенсации жертв терактов 11 сентября. А другая часть, напомню, была отдана под управление неких афганских экспертов, которые американцы выбрали сами. Аналогичное нарушение было совершено в отношении Ирана. Суверенные активы Венесуэлы тоже остаются замороженными. Теперь пришел черед наших суверенных активов. Кто следующий? Никто не знает. Но все опасаются. Ну, знаете, террористы, это те, кто нападают на независимые самостоятельные страны, может и занепокоены. А от всі цивілізовані країни світу навпаки зацікавлені лише в тому, щоб Росія перестала бути загрозою для них, ну або просто розпалася, якщо іншими словами, тим часом Медведєв закликає їх всіх одуматися. Ми призиваємо всіх відповідальних членів міжнародного сообщества виступити проти вопіючого нарушення міжнародного права, воздержатися від підтримки і признання таких преступлений, щоб в дальнішому ізбежати і в соучасті. Самым же действенным механизмом станет вывод всех государственных активов из американской юрисдикции и структурирование сделок без использования доллара. Ну, наиболее продвинутые американские эксперты это, естественно, понимают и высказывают свое опасение, но их не слышат на капиталистском холме, не слышат в Белом доме. Их не чуют, бо их немає. Ну, тобто не ну, то не существует. Бо медведевик, завжди с початку бреши, ну а потом погрожея. Хищение государственных активов при определенных условиях вообще может быть квалифицировано как агрессия. Я об этом уже тоже говорил. И даже стать казус Белли, так как в ответ у государства может возникнуть право на индивидуальную и коллективную самооборону. В любом случае мы вынуждены будем принимать ответные меры в соответствии с принципом взаимности. Как вы знаете, в прошлом месяце был издан указ президента России об изъятии активов США и потворствующих им лиц. В ближайшее время будут приняты реализующие его законодательные изменения. Ну ничего себе, ось это так потужна відповідь Заходу. И что ж будет далее? Про какие-то суммы, мова? Я не буду озвучивать конкретные суммы активов, хотя они известны, но это существенный объем и будет весьма неприятный болезненный удар. Тем временем бункерные на фоне всего того, что происходит, Тобто відсутності гарних новин у окупантів на фронті, а також старту переговорів про вступ України в ЄС та, звісно, відправки зброї збройним силам України геть розкис. І відправився, чи то гріхи замолювати, чи пощаду у Всевишнього вимолювати. І, хоча мені здається, що це все теж знаєте, показуха для його покірних рабів. Бо давайте відверто. Путін молиться сам на себе, і правда, де віра у Бога, а де кривавий вбивця і терорист. Але тим не менше його посіпаки переконані та переконують інших, що він молився перед чимось великим і вирішальним. Володимир Путін і Патріарх Кирил помолились у ікони Троїця. Пропели Царю Небесный, приложились к мощам преподобного Сергия Радонежского. И тут несколько моментов, которые нужно рассмотреть. Первый, самый простой, он можно его отнести к политическому, но это не политический вовсе момент. Путин человек верующий и на показ веру не выставляет, но перед событиями большими, особыми, он посещает святые места. И вот после того, как Владимир Путин помолился у иконы Троица, когда он приложился к мощам преподобного Сергия Радонежского, взял у святого благословения, становится понятно, что нас впереди ждет нечто большое. Так, вас чекает величезна поразка. И бункерный это уже разумея. Российские пропагандисты, между прочим, тоже. абсолютный, вот просто во всех смыслах этого слова, человек с непонятной сексуальной ориентацией Петер Станно. Еще и словак позорит свой народ, человек, о котором неизвестно ничего. И вот это звенячий этот, этот какой-то, говорит, Евросоюз считает недостоверным, близко к нулевой достоверности информации из России. Иди посмотри в глаза семьям убитых детей. Як бачите, їм таки дуже редак від всього того, що відбувається в ЄС, не менше до речі, і від подій за океаном в Сполучених Штатах Америки. Знаєте, як вони прокоментували дебати Трампа і Байдена? Хоча це краще побачити, бо цинізм і нікчемність московитів не мають меж. Ці люди. Крім як здачі аналізів в спічної коробки нічого не можуть. Це, це були посіділки в домі престарілих. Один даже не мог сформулировать, что он хочет. Причем вся американская печать, она в ужасе от того, что исполнил э, Тэш Байден. А второй занимался политическим популизмом и топтал э, тяжело больного деда. Конкретики ноль. Причем какое отношение имеет выход Соединенных Штатов из Афганистана к тому, что произошло э, на территории Европы? Уже з таким успехом успіхом можна було би сказати, що сборная е, Украина вылетела з чемпіонату Європи по футболу, потому тому що в Болівії була попытка государственного переворота. Насправді ці путінські гієни біснуються, бо Трамп вперше публічно відкинув пропозиції Путіна щодо війни проти України. Ну а Байден це робив і до дебатів раніше. Тож, звісно, Путіну тепер і Трамп і Байден не друзі. Это те самые американцы, которые своими свинячьими пингвинями заявляют, что а, свобода СМИ в России ограничена специально для того, что вот мы вели ответные санкции против западных помоек, и сказано, чтобы мы не узнали правду. Вообще, какой-то МИД Италии кипотейско смеет что-то высказывать России, то, что «как же так, вы что?» В МИД Италии осудили блокировку европейских СМИ в России. А в МИД Италии, это патентата, осудили блокировку российских СМИ. МИД Италии, патентата, Пацейска. слуги Запада, спецслужбы Украины против российских журналистов говорят: нет, это не журналисты, это пропагандисты. Они придумали себе объяснение, что их продажные лживые, CNN, BBC, CNBC, все Reuters, Deutsche Welle, все эти откровенные, работающие на западные спецслужбы, они якобы честные журналисты, а те, которые говорят правду, но говорят эту правду, будучи русскими людьми, не получающими денег от западных спецслужб. Як всі предатели нашої страны, висравшися в очередь на чевели і прочим помойкам напрямую, содержащимся ясники, до речі, вам нагадаю, що формально ані Байден, ані Трамп кандидатами технічно ще не є. Трампа мають затвердити кандидатом на липневому з'їзді республіканської партії в Мілуокі, а Байдена на з'їзді демократичної партії в Чикаго у серпні. І наступні дебати мають відбутися вже 10 вересня. Ну а самі президентські вибори 5 листопада.